Мужик с друзьями вышли в море на отдых и посмотреть виды, когда заметили необычное явление – косяк сардин или анчоусов. Но это не главное. Главное, что их было так много, что вода потемнела. Рыбаки схватились за удочки, но один из них не растерялся и решил, зачем ждать поклевки, если можно ловить голыми руками. Он быстро снял свою рубашку, натянул ее как мешок и прыгнул прямо в центр косяка. Это совершенно новый и, возможно, самый бюджетный способ рыбалки, который вы когда-либо видели. В воде он ловко зачерпнул рыбу своей одеждой. Но сработал ли этот безумный план? Мужик быстро вернулся на борт, и да, он был мокрый, но его рубашка была полна рыбы. Вся добыча отправилась в ведро, доказав, для улова не всегда нужны дорогие снасти. Нужно лишь немного смелости и креатива. Как думаете, этот способ сработает в вашем регионе?